Всем привет! Вы на канале Домовичок. На сегодня у нас бензопила Бригадир. Жалоба от клиента. Плохо поступает и смазывается масло на смазку цепи. Посмотрим, в чем проблемка. Процедура стандартная. Откручиваем звездочку, сцепление, снимаем крышку, привод и доходим до маслонасоса. Ну а там будем смотреть, что к чему и что почем. Стопорим поршень. Берем модный ключ и крутим. Резьба обратная. Крутим вот так по часовой стрелочке. Привод маслонасоса целый, не сработанный. Значит, насос не заклинил. Просто мало или не качает вообще. Снимаем крышечку. Крышечка сопротивляется. Бензинчиком кого-нибудь где-то текет. Крутим. Открываем и смотрим, что у нас тут. О, у нас тут красиво. У нас тут просто ляпота. Масло сапыне. Заглушки все на месте. Сейчас снимем насос и проверим, как подается масло на насос. Так. Где мой ключик?
волшебный. Угу. Тоже сопротивляется. Наверное, уже снимали его, походу. Та же проблема. Да-да. О, этому еще чуть-чуть надо. О, пошла жара. И снимаем насосик. Так, проверим наличие масла. Оу, а масло полный бак. Полный. Под завязочку. И текет оно из сапуна. А с трубочки течь не хочет. Логично предположить, что насос работает, а подача масла на насос отсутствует. Сейчас мы проверим эту идею. Мислишку. Для этого мы вытянем сапун. Такая маленькая штучка-дрючка. Уже задубела. Ставим. Смотрим. Да, масло пошло. Масло пошло. Надеюсь, что видно. Вон шланг. Масло все идет потрошку. Но мы были бы не мы, если бы не сделали все это как надо, да? Вытягиваем шланг и смотрим состояние фильтра. Изумительно чистый. Так, изумительно чистый. И масло просто рекет рекой. Вот так вот. Поставим пока что это дело. И заберем лишнее масло. Все-таки шланг придется менять. Шланг виноват. Так. Это все хорошо.
Ставим шланг. Ставим сапунец. Сапунец ставим новый, красивый. Фиксатор сапуна на место. Насосик чистанем. Насосик чистанем. Опа-на. Болтики. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Болтики. Шестереночку ставим на всякий случай. Так. Он же привод насоса. Фиксируем насос. Теперь трошки пригребемся здесь. И проверяем подачу масла. Как мы проверяем подачу масла? Смотрим внимательно. Фокус очень интересный. Берем вот такой прибамбас. Вставляем. И на шуруповерт. Ставим сюда. И поехали.
просто изумительно. Масло ручьем. Надеюсь, видно, да? Масло, значит, ручьем. Так, с этим все. Ну, а дальше самое интересное. Собираем все назад. Заводим и проверяем на рабочем инструменте. Остатки управляем. Крышечку. Все в обратном порядке. Крышку, болтики. Закручиваем. Привод. Подшипничек. И звездочку. О. Нажимаем это все дело. Фиксируем поршень. Чуть-чуть не доводя до верхней мертвой точки. Но чтоб поршень закрывал окно. Потому что может закусить веревочку. Чтобы этого не было, мы делаем вот так. Говорится, чтобы не прибавить работы. Абсолютно не нужно. И подтягиваем. Все. Уперся поршень, затягиваем сцепление. Достаточно. До легкого хруста. Так, это сюда. Это нам пока не надо. Ну что, момент истины. Проверяем на рабочую. Ставим свечу. Свеча засрана. Но мы ее почистили. Затягиваем это все дело. И заводим. С этой пилой все. Смотрите следующие видео. Пишите комментарии. Кому что как. Что интересно, спрашивайте.